Жесткость потолка задняя. Вот она. Такая штучка. Вот видно слом. Видно. Вот он слом. Вот этот слом пробую сейчас поднять гидравлику. Вот слом еще вот здесь. И слом вот здесь. Ну вот как бы все ослабил. Попробую сейчас гидравликой выдавить вот эту сторону. Эта сторона на месте. Вот так высверлено она все. Ну, жестко здесь все так сделано. Если вот еще одна жесткость под ней и еще одна видно. Вот так вот Шкода делает. Поэтому и кузова такие крепкие. Что тут целая Эйфелева башня.